административные, они не одинаковы. Да. Потому что, если вдруг административная становится больше духовной, то у нас проблемы. Мы просто остаёмся в движения. То есть, если у нас так случится, то будет... Это я говорю. Поэтому вот эта статья, которую вы говорите, ее раздавали на фестивале Евпатории. У меня есть эта брошюра, что они одинаковые и даже административно выше, чем духовно. Это подмен. я, крючок, я это? Мне раз, даже, пост написал в, этом, в Фейсбуке. Это я себе скопировал, так что он говорит, нет. что но, они одинаковые. Я не жалею, это не может быть. Потому что есть различия, но они одинаковые и руки не только помогают. Голове, но если вдруг руки займут положение а головы, то у нас у всех будет проблема. Мы это наблюдаем. Они считают, что мне голова не Делайте как голова. Ну, сколько было сказано, что делать голова? А не то, что я прихожу к голове. Знаете, давайте посмотрим. Не надо, вот без лишних сил. Мы, конечно, не против, но вы там делаете сами. А вот бы свое дело. Дружок, а что, о чем но настроение служения, когда человек подходит и спрашивает, что я буду делать. Вот. То есть, если я менеджер, и я тут типа управляю всем, то я становлюсь, то я спрашиваю, что мне делать. Я не так знаю, что буду делать, но я становлюсь ну, в ту позу, которая спрашивает, что мне делать. Я уже в я спрашиваю, что я делать. А он в ответ меня спрашивает, а что ты делаешь? Ты же менеджер, говоришь, что делать. Не, ну и все успокаивается. Но это целое. А его в общей массе не будет, поэтому в и надо иметь вот, эти вот важные трески. Но это же духовно. Мы должны признать, что менеджеры ничего не будем. У них задача получать, накапливать и что-то фундаментировать. То есть у них нет задачи движения. Ну, нет, а нет, нет, они служат, а, они, это же они, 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 не люди со стороны. Это же преданные тоже, у которых есть гуру, которые знают, читают и все знают и слушают гуру. Потом он был менеджером. Кто у был менеджер? менеджер. Он служил Махараджу. А ну, не понимаешь, это же история человека, не только когда Приобрел он Приобрел Приобрел опыт какого то Вычитание было. Я как-то <laughs> прочитал своего Махараджа, где-то слышал дикты. Говорит, что такое менеджер? Ну, Зашел, получил опыт и ушел. Ну, если надо было по характеру, немножко конечно, Он понял, что это такое, понял, что не совсем Но свое дело сделал. Мы сказали, ты Но трезвый человек так действует, он же не, у него есть полномочия, он их не использует. Разумеется, он не использует свои полномочия на каждом шагу, не всем напоминает, да, вот, Это на благости, когда ты можешь, но не делаешь. Будет, да? по ну, обстоятельствам. В... Ну, не надо сейчас проявлять свои полномочия. Да, ну, ситуация да, не да. требует. Что ты хоть будешь ходить и всем рассказывать? Я, туда. Что вы на меня тут не смотрите? На а не смотрите. На меня а надо смотреть. должны... Начинающие президенты храма, они всегда тянут на себя, на максимально использовать свою помощи, всем показать, что хотят. А потом они переболели да, этой да. штукой, но я тоже уже До этого времени. А потом до них доходит, что вот это они, что это накосячили, что можно было и без этого всего прожить. А вот те президенты храма, которые уже штаж имеют, они такие, как правило, спокойные уже, не больные. Во-первых, он поначалу даже не знает, какой он есть. даже не прописано, так как по пункту. бумажки, это даже нет. Ну, да, все как-то в воздухе. Когда такой. Но они видели предыдущего, да? Они как бы следуют по схеме какой-то. Как он себя вел, так я не себя. Ну, я же же вас, у нас, президенты там ну, допустим, вот как президентское управление да. Вот он в какой роли выступает? Ну, если... Но он же в... не может быть и духовным а лидером, лидером. Я а а лидером. Вот и административным. А, вот они и хотят лидером. так все. А, они, хотят а одновременно а быть... и они хотят давать самые лучшие лекции, самые лучшие кирты, значит, все внимание было. Не видишь, не Поэтому президент он должен быть подчинен кому? Брамоническому совету. А в романическом совете находится кто? Кто самый ты халина? Формально, Формально. Еще Формально президент храма, он не может повестку дня составлять. Так я же говорю, кому он почему? Ну, даже на совете храма не может Так я же говорю, кому он почему? Он, у него голос такой же, как у остальных. Но запретить он что-то может. Я же говорю, кому Ну, какая-то лажа, например, да? И он может верно а Но он не может сказать, давайте будем делать так. Тогда надо цель. Так я же о чем говорю. Я о чем говорю. Для этого он избирает лояльность людей. И все голосует так, как он хочет. Я говорю, что это просто обман. Это для того, чтобы была какая-то ответа, я могу... Ну, политика. Это которая служит моей мечте. Головой является враг и мы обсуждаем его цели, и как мы реализуем на них. Вот мне нравится, например, вот здесь и тут а, еще да. есть совет наставников. Совет храма, совет наставников. И вопросы инициации решаются там. Все, президент храма уже не спекулирует. Да, ты нашли, не получишь да, инициацию, потому что ты там служил да, да, да. Мы нашли, кто не может. Да, линия. ушло вот это, уплыло уже. Этот рычаг ты это и ушел. Ну, а наставники, они, ну это хорошая система, мне кажется, что есть наставники и, соответственно, совет наставник. И вот привожу, например, человека, я наставник, я в совете наставник, и говорю, вот кандидат. Я считаю, что вот ему уже пора, пора по Алматы читать. Я и они там, и задавать вопросы. Это, это, нормально. Вот это такое романтическое что-то. Да? да. Речу, что наставник, он выполняет эту да. Но он не назначенный, а выполняет его. А также у президента храма вот эта инициация, это Чуть ли не единственный способ повлиять на преданных, да, чтобы они что-то начинали делать. А, а Потому что он выписывает рекомендации, и все. Вот пока он ее не выписал, они такие все смиренные, так вывезу с этой. Потом он сказал, все... что почему кто-то принял информацию, мы его не видели. А! а потом кто-то кому-то дали, кому-то не дали, вот это начинается. Это все понятие другое. Политика, да, который... мы же говорим, что это удобный, вот этот вкус Чтобы а добровольно люди слушали, это надо быть личностью, так, ну, вкус, вдохновлять да, Если ты даже менеджер, ты вдохновляешь потому что они работают бесплатно, извините. Ага. А с чего это я должен работать бесплатно? А он меня так вдохновляет, что я не могу отказать. Угу. Вот видите. Как... А когда человек не может вдохновлять, он ищет политические ну рычаги. Да. Я, я тебе рекомендацию не дам. Хорошо. Буду предаваться, Господу. Ты слабо знаешь, что Фрэма идет из Прэма. Идет до куда. Я же увидел, что если нет, это же нет я деятельности. Соответственно, какие ручки? Никакие. Это как в семье, блядь. Есть обязанности, которые должны… Есть, например, такая психология, вайшнавская психология, Бхактивьян хорошо говорит, что если вот есть жена и муж, они знают свои обязанности и так. Хорошо, ну, во-первых, у жены есть гуру, у мужа есть а, гуру, они слушают лекции, и там шастры читают, жена себе берет свое. А а это час, что я теоретически я говорю. чтобы понять, как, организация работает, она всегда. И Махарадж говорит, что вот когда начинают друг другу напоминать об обязанностях, это уже конец отношений. То есть, вот этот менеджмент, он даже в семье существует, но он скрыт. Он на совести человека да, да. То есть, я понимаю свои обязанности, как муж. Я иду их делаю, ну как могу. А жена тоже их знает, но она мне не напоминает. Она своё, она своё делает. Это да, это признак того, что люди очень духовно друг другу относятся. Ну, если Бог. Ну, может быть, в том числе, хорошо когда мы его внутреннее запустим, как только внутреннее пропадает, начинается. А ты что не знаешь? Он ему хорошо сказал. Но так так вот, вот я же говорю. А откуда внутренний вкус получить? Потому Я ну ладно. У кого есть внутренний вкус от того и получите. Чем Ну дело в том, что у нас с нами же известно, это у пропаганды, правильно? Те, кто ему В Чем он? было? Это выражено явно. Уж по другому не поговорить. Я думаю, что проблема не дело. Проблема в у нас есть эти две линии руководства, но они смешиваются. Obrigado. Uh... люди думают, что они смешиваются. Они не смешиваются. Президент они не должен думать, что он и административный да, лидер, да. и духовный и духовная, она Я, например, быть. в какое-то время так а, думал Я тоже так я думал, зал. что вот я должен быть и духовным, и, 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 и во всем. Я должен быть... Ну что, за мной я там, я там, я все я там, я Так, я там, не там, там, я там, я Это я там, я там, это Подделок, <связь> сначала все едет, Потому что потом получается такая иллюзия, что если я следую за менеджером, то я получаю духовную мысль. <связь> это источник духовной мысли. На самом деле, из людей, из мысли, то есть он И а он уже забывает о своем духовном Он просто подчиняется этой системе и думает, что он милость, она исходит отсюда. А И уже помалкивает, думает, что это так. Давить, так как, люди, люди мне объясняют, что это просто для порядка, для того, чтобы организация развивалась, нужно, чтобы один какой-то голова какая-то. Даже если он неправильно, что надо его принять. Ну, Туда ехать или туда ехать? В конце концов.